Всем привет, дорогие друзья! Я продолжаю отвечать на ваши вопросы. Очень часто храп сочетается с синдромом обструктивного апноэ сна. Это задержки дыхания. Этот синдром намного серьезнее и намного тяжелее, чем храп. И поэтому для того, чтобы определиться степень апноэ, а делится он на первую, вторую и третью степень, нужно обязательно пройти обследование у врача-сомнолога, для того, чтобы на аппарате доктор определил степень нарушения проходимости дыхательного тракта. Если же возникает тяжелая или среднетяжелая форма, то тогда чаще всего таким пациентам рекомендуют СИПАП-терапию. Если же легкая форма, то наблюдение и хирургическая коррекция носа либо структур глотки.